выпить. Тише. Вот так. Люди поэтому на звук, чтобы их знать. Это что за хрень? На ты, сучонок. Парень, ты в порядке? Ну, Ничего себе. так, блин. Черт. Ничего себе. Стой! Да не спрятался, я не Да. Эй, кто там по углам шарится? Вылезай на свет!
Неси. Вали нахуй. Нахуй не было. Почему так физически? Ищите, мне нужен этот гад! Он ушел! Это конец! Мы его не поймаем! Какой ты нахуй тротуар, блядь? Так, ладно. Так, это у нас что? Устранение. Контакты странить. Ну ладно, потом. Day and night, I toss and turn, I keep stressing my mind. I look for peace, but see I don't attain. What I need for keeps the silly game we play. Now look at this, madness, the magnet keeps attracting me. I try to run, but see I'm not that fast. I think first, but surely finish last. Cause day and night, the longest loner seems to free his mind at night. He's all alone through the day and night. The lonely loner seems to free his mind at night. At night. Day and night. The longest loner seems to free his mind at night. He's all alone, some things will never change. The lonely loner seems to free his mind at night. At night. Hold the phone. The lonely stoner, Mr. Stoner. He's on the move, can't seem to shake the shade. Within his dreams, he sees the life he made. The pain is deep. A silent sleeper, you won't hear a peep. The girl he wants don't see no one in two. It seems the feelings that she had her through. Хуёво едет. С битбагом я рискую, но других вариантов особо нет. Мелкая сошка, но есть что терять. Боится своей тени. Тщеславен, но ленив. Ладно, начнем с мобилы. Поставлю прослушку. Запишу его разговоры.
сказал, что отвезешь меня. И что у тебя за важные дела внезапно? Дело, бабуль, работа. А, работа наша. А что не сказал? Тебе не понять, ба. Так. Ясно опять твои темные делишки, Битбак. Хватит, бабуль. Что за слово дурацкое? Слово как слово. С кличкой круче. Чем же? Ну там, бедбак, по телочкам мастак. Какая гадость! Я не так тебя воспитывала. Да, иду. Мне пора, бабушка. Люблю. Да, я тебя тоже. Хоть ты и дурак, да. Посмотрим, что на тебя можно накопать. Ты даже... Ты, блядь. Как так он нахуй? Упырь, блядь. Посмотрим. Блядь. Ладно, хуеплет. Посмотрим, что на тебя можно накопать. Ты даже ничего не заметишь. Ты как? Погнали! Что это с Ираком? Хочешь управлять деревней? Стань своим. Скажи, что снаружи сплошь долбаные психи, они хотят забрать все. Глаза и уши тут везде. Ты знаешь, что покупают и продают. Значит, рвешь. А если кто обнаглел, приведут к тебе. Что, замолвишь за меня словечко? Ну, не знаю. С чего бы? Я тоже хочу рулить, чувак. Ну же, я тебя отвезу, куда только скажешь. Я ж всегда вовремя, Пи. Я тебя ни разу не подводил, чувак. Ха, да, да. Вот потому поторчи пока там. Но если по чесноку, хочешь подняться, я, конечно, ничего не говорил. Но Ирак сейчас занимается Паркер-сквер. Я перетру. Может, возьмет тебя? Блин, Пи, потише, ну. Вот, блин, разборки будут. Походу, Ирак тут все перекрывает. Ну и кто же мы? Сиделки? Нет, солдаты, чел. Помнишь, Флай с парнями исчезли? Залупались. Ирак их сам в расход пустил. Я знаю, помогал закапывать трупы. Слышь, тише давай, пацан. Твой братец чуть что начинает параноить. Буду говорить, что хочу. Что, у тебя тоже паранойя? Только когда ты рядом маячишь. Вот. Как раз то, что мне было нужно. Если Ирак это услышит, бедбага закопают заживо. Ё-моё, слушай. Спасибо. Береги себя. Не вопрос, Би. Будешь хоть нас не достанет. Перекрыли все. Будто сами копов вызывают. Нет, копов здесь не будет. Точно. Всем Наконец, плевать на это место. там, где надо. Хрень какая-то. Я считаю, они отдали район нам. Теперь мы копы. У вас есть право отсосать. Да ты псих. А у меня есть право заткнуться нахер. Полегче, братан. Так я закон. Фу!
Да, Би. И пин-коды? Все внутри. Что с долей Ирака? Забей на Ирака, обо мне думай. Там это будет хуёво. О, сики! Большой Би идет. Йоу, чё как, Ви? Можно мне Глитл Джусу? Да-да, конечно. Одному. Ну можно нам. Вот дебил. Закупаешься? Да. Все готово. Как думаешь, они догадываются? Не, и походу Ирак у клуба не в почете. Ха, клуб теперь мои клиенты. Когда буду рулить, про тебя не забуду. Я нахуй выкупил. Что это? Хули. Кролик, чё как? Для тебя есть новости. Важные. Ну так скажи. Не сейчас, бро. Забьемся. Бабло есть? А то. Зачем? Ну так, инфа дорогая. Но стоит того, блин. Еще посмотрим. Какого черта? Ничего, играем. Да, я видел. Вы должны были следить тут за всеми, и вот что надо было делать. Может, мне позвонить Ираку и сказать, какой херней вы тут Да заняты? нет тут никого, Би. Все подтвердят. Тут все тихо. Хорошо. Хорошо. Ну, что там? Короче, за 5 сотен скажу. Это чё ж за инфа таких бабок стоит? Та, которая типа может спасти тебе жизнь, чел. Ты мне чё, угрожаешь? Ты чё, края потерял? Думаешь, Ирак ничего не узнает, охренел? Чел, Ирак? Реально? В Ираке все дело, мать твою. Ладно. Расскажи, что знаешь. Выкладывай. Все просто. Скоро тебя вызовут на завод, а там завалят нахрен. Эй, чё за херня? Эй! Ты чё творишь, чел? Какого хера? Кролик тащит у Ирака. Увидишь, гада? Вали его. Погнал, Ви. Цепись. Тот, кто спас твою шкуру. Договоримся, вытащи тебя отсюда. Какой завод? Так,
тогда все и скажу. Ладно, слушай меня. Зачем? Какого черта? Ну, давай. Да. Иду. Что я тут делаю? Иди прямо. Как ты жить охота? Увижу Бака, урою нахрен. Какого черта? Как ты жить охота? Ладно, так. Лады. Давай, давай. Стой! слабость не прощает. Я видел такое не раз. Не рассчитал силы, отправился в расход. Но если все прокатит, Бедбаг будет в фаворе. Ирак ценит тех, кто выслуживается. Станет доверять. In a world of new
бедный Морис мне всю плешь проел. Типа ты все не так понял, его подставили, все дела, вот это хны-хны-хны. Ты не против, если я ему в колено выстрелю, а? Нет, против. Какой ты скучный. Попроси меня еще о помощи. Вообще-то, Тебе нужна помощь. нужно устроить засаду. Без взрывчатки не обойтись. Справишься? Есть сомнения, а вот захочу ли я, это вопрос. Хотя... А знаешь, мне нравится. Да, круто. Захвачу своих друзей, встретимся тут. With the blue paint dripping Carolina blue J's on my feet and I ain't tripping dipping 1D bucket 2 matter of fact Quattro me Chuck Mikey and 1C left out oh sweet James Jones gripping sweet grain homes it's a bumpy ride And I don't know, understand. You say it's hard right now. It's in my head, it's spending all my time. Keep you wide awake. Ладно. Да, привет, говорю. Ладно. Спокойно, спокойно. 911, расскажите, что произошло. Бросай.